Мы продолжаем наш репортаж из Киева с финала второго сезона Star Ladder. Со мной рядом игрок команды Dara, Артур Костенко, также известный как Гоблин. Привет, Артур. Привет. Скажи, пожалуйста, я знаю, что ты уже с Вованом играл, даже если я не ошибаюсь, ну, с ПГГ было время, да? Да, было дело. По-моему, какое-то время в Нави ты провел. Да, было, больше года. Как так получилось, что сейчас ты играешь за Dara? Ты сам предложил артстайлу это или он на тебя вышел? Нам предложили объединить усилия, мы согласились, потому что, понятное дело, сейчас цель у всех одна, International. Мы решили, что у нас больше шансов получить инвайт таким составом и попасть туда. И мы его получили и усердно готовимся к International. Скажи, вот этот бонус в виде International, ну, многие говорили, даже несмотря на то, что Артстайл там пару раз команду поменял, вы стали последней ее версией, то, что он все равно получит путевку. Когда вот было предложение от Артстайла объединиться, то, что большая вероятность игры с ним принесет поездку на International, какую роль сыграла? Это не сыграло никакой роли, мы просто это делали для усиления состава. Вечер, когда он нам это предложил, и когда был официальный анонс о том, что мы объединяемся, мне лично написал Эйсфрог Скайб и сказал, что я не хочу, чтобы вы ломали свою команду, если вам дали какие-либо обещания. Потому что ему никакого абсолютно инвайта обещано не было. И потом, когда мы уже показали какие-то результаты, выиграли там 3-4 игры подряд за выходные, на следующий день нам дали только инвайт. Уже за счет наших новых результатов. Поэтому все вот эти сплетни — это полная ерунда по этому поводу. Ясненько. Но если уверенности не было, то какие чувства вот лично ты испытал, когда получил приглашение, твоя команда получила приглашение, ну, на самый значимый турнир этого года среди дот-сообщества? Понятное дело, позитивные эмоции. Это цель у всех одна, еще раз повторюсь, у дотеров, которые сейчас играют, получить инвайт туда. Когда мы получили, обрадовались, начали готовить документы и так далее. Понятно, приятные хлопоты. Скажи, у вас есть, ну, вот этот КСР пошел, не палим тактики. Вы не палите тактики до International? Или все-таки палите что-то? Да, не думаю. Мы сейчас будем стараться играть на полную, думаю, на этом Star Ladder. Нет смысла что-то скрывать. До Star Ladder, до International, возможно, у нас уже будет что-то новое, что показать там, потому что добавится еще 6 героев, насколько мне известно, и может драфт кардинально поменяться, в принципе. Вот я тоже слышал про 6 героев, даже там писали, какие именно, я просто сейчас, к сожалению, не помню. Ты сам вот из этих 6 героев, если ты знаешь, конечно, их, кого бы выделил? Кто может оказать наибольшее влияние на игру? Я думаю, Keeper of the Light и Visage. Еще усилился пуш, и намного больше быстрых игр будет на International, я думаю. Ты боишься азиатов? Ну, не в плане вообще там по улицам переходишь на другую сторону, а в доте. Вопрос понятен. Нет, бояться я никого не боюсь, на самом деле. Все будет зависеть от нас самих. Если мы подготовимся очень хорошо, то нам не важно, против кого играть. Зачем ехать туда, в принципе, если ты кого-то боишься и не хочешь играть? Зачем ехать, понятно, приглашение есть, чтобы и не съездить. Нет, я не люблю участвовать на турнирах, просто чтобы поехать. Если ехать, то уже надо стараться побеждать. Ну, среди вот всех азиатских команд, там, ну, достаточно много азиатских команд, больше, чем американских и европейских вместе взятых. Кого бы ты мог выделить? И как вот считаешь, все команды туда азиатские заслуженно попали? Или некоторые попали просто потому, что брать было больше некого? Ну, если им инвайт дали, то, значит, наверное, заслуженно. Это Valve решать, а не мне. Кого бы выделил, наверное, Зенит. Они мне больше всего импонируют из всех азиатов. Ты смотришь реплеи, там их пытаешься анализировать? Да, смотрю очень много реплеев, всех абсолютно европейских и азиатских. И сильно игра азиатских команд отличается от европейских? Драфт очень сильно отличается, и, соответственно, на стиле тоже сказывается. Ну вот в чем их стиль? Ну, то есть там они халдят там или пушат Они играют сильно? более пассивно зачастую, более сейвово, и в приоритет ставят немножко других героев, не тех, которые европейцы. Например, Shadow Demon довольно редко используют, хотя сейчас здесь он практически first pick герой. И, ну, там есть еще свои нюансы изменения. Вот твое личное мнение, если вот сейчас проходил International, какой бы из этих стилей, азиатский или вот европейский, оказался сильнее, или не можешь сказать? Ну, вы вообще играли с азиатами? Мы играли с ЛГД, когда они получили инвайт на КВ. Мы выиграли у них 2-0, но это вообще ничего не значило, потому что это было где-то, не знаю, недели 3 назад или месяц, но это вообще ничего не значило, потому что люди, это было вообще там 10-я игра в Dota 2, может быть. Они не понимали вообще, что происходит. Сейчас они играют намного сильнее, и учитывая, что как-то с ними КВшить мы не можем, и определить реальную силу вообще трудно что-либо предсказывать.
Ясненько. Среди вот местных команд я помню, что последние игры с Moscow Five вы уступили им там два раза. В чем вообще причина этого? Вы разбирали это поражение? Само собой разбирали, да. И Moscow Five они просто действительно стали намного сильнее играть за последний месяц. И сейчас на этом конкретном турнире, наверное, самый плохой соперник для нас. Даже хуже Нави и Молзов? Да, конкретно нам, я думаю, против них будет играть хуже всего. Или им против вас легче, потому что, может, они на вас все еще мотивированы? Я не знаю, почему так, но конкретно для меня я бы не хотел с ними встретиться по сетке. Ну, в группе можно, по сетке уже? Ну да, лучше на кого-то другого. Окей, спасибо тебе огромное за интервью. Если хочешь что-то сказать поклонникам, поблагодарить кого-то, пожалуйста. Всем, кто нас болеет, спасибо. Спасибо также с нашим спонсором Радомиру Дареру и также компании Razer. Спасибо огромное. Желаю удачи. Увидимся.